в офисе над духовкой, температурный датчик, мы на него ориентируемся, все очень как бы легко, мы привыкли. А вот тут датчиков нету, вы вот готовите разные блюда, вот сейчас овощи. Как вы приспособились? Какие умения у вас? Главное умение – здравый смысл. Все, что на дровах и в закрытом, как вот печь, пространстве, температура просто по определению 250-350 градусов. Также здесь, понимая, что температура 250 и выше, заранее готовятся полуфабрикаты, и они ставятся в таком режиме и такой толщины полуфабрикатного состояния, чтобы глазами можно было увидеть, готово или нет.